Да, конечно. И, ну, и, что не может вот, Кремль купить, он, значит, запугает. Это такая стратегия, которая не только с крымскими татарами используется со стороны Кремля. Ну и в других случаях тоже. Разделять, разделять чтобы не было единого голоса, чтобы не было ответной единой стратегии против Кремля. Ну, где-то подкупом, где-то шантажом, запугиванием. А как вы оцениваете, взагали, э, идеологичный напрямок Серед терористів, які захопили деякі населені пункти на території Донецької і Луганської області. Вони праворадикали? Ну, там, там все сложно. Можна говорити, скажем, о некотором движении Антимайдана, которое сначала было таком, ну, можна сказать, да, коли привозили людей на мітинги в Київ, такий Антимайдан, да. а он. снова мобилизовался после бегства Януковича в Россию. Но его уже фактически, как мне кажется, возглавляли другие люди. И было очень много общественных инициатив. Антимайдан — это не сепаратисты. Антимайдан — это такое что-то, нечто общее. Внутри них есть сепаратисты, в них есть сторонники, скажем, федерализации, которые часто является таким эфемизмом замены слова сепаратизм, да, что может быть не сейчас сепаратизм, да, а сначала вот там федерализация, а потом отделимся. Вот. Я думаю, что э, элемент такого права экстремизма, он является, там является меньшинством на Востоке. Но проблема в том, что, как мне кажется, э, некоторые наиболее активные участники э, Которые захватывают эту власть. Проблема заключается собственно, в том, что правые экстремисты захватили власть над антимайданом, над многими антимайдановскими группами, которые, может быть, изначально и не были экстремистскими, но они были именно захвачены власть над ними со стороны экстремистов.